Всем привет, вы на канале Epic Show, и сегодня на распаковке кошелек. Я никогда не делал распаковки на своем канале. Странно. Ладно, давайте перейдем к покупке. Это сам кошелек. Что у нас здесь? У нас здесь какая-то штука, куда можно, я думаю, ложить карточки или что-то такое. Ладно. Сам кошелек. В принципе, кошелек красивый. Как-то так выглядит все внутри. У нас здесь 3 отдела. Считай 2, вот здесь заботка. Здесь для мелочи. А сюда вот можно положить фотографию, как все делают. А вот здесь вот разъем для карточек. Ладно, если понравилось видео, поставь лайк. Если хочешь, чтобы я показал в следующем обзоре на часы, то подпишись на канал. Ладно, всем пока.